Здравствуйте, мои дорогие подписчики, уважаемые гости моего канала. С вами я, ваш личный таролог Валентина. И тема нашего сегодняшнего расклада будет такой. Гремит, стучит, на пороге стоит. Работать у нас сегодня будет замечательнейшая колода Таро Рейдера Уэйта 78 дверей. Максимально нам раскроет, что же спешит в вашу жизнь. Ну а я хочу заранее вас поблагодарить за подписку на мой канал, за ваши лайки, за ваши комментарии. Дорогие мои, когда бы вы ни нашли этот расклад, он всегда будет для вас актуален на тот момент, когда вы нажали «Посмотреть». Я буду признательна вам, если вы будете делиться ссылочкой на мой канал с вашими друзьями, знакомыми в соцсетях. На столе сильнейший амулет, и работает он на подписчиков моего канала. Во время просмотра каждого расклада очищает вас от порчи из глаза, дорогие мои. Ну и первая триада, что же она нам скажет? Что гремит? Что гремит? А гремит то, что вы уходите из ситуации, когда вы не знали, как правильно поступить. Когда мысли вас уже настолько обуревали, что вы не находили себе покоя. Дорогие мои, гремит в вашу жизнь то, что вы выходите из ситуации неопределенности. В вашу жизнь идут замечательнейшие перемены. И королева Пентаклей, и в руках у нее связка с ключами. Вы находите ответы на все поставленные ваши вопросы. Это раз. Во-вторых, то, о чем вы так сильно переживали, то, что не давало вам покоя, не давало вам ночами уснуть, разрешится. И это в буквальном смысле слова гремит, врывается в вашу жизнь. Вы найдете правильное решение. Если вам до сих пор поступали какие-то предложения, и вы были не уверены, принимать это предложение или нет, или, может быть, вы выбирали из нескольких вариантов, то сейчас у вас наступит такой ключевой момент, когда вы сделаете нужный и правильный выбор именно для себя. И что стучит в вашу жизнь? Стучит то, что вы и что на вашем пороге стоит. Стоит то, что вы находите разрешение всем тем ситуациям, всем вопросам, которые так сильно вас беспокоили. И старший аркан — сила. А сила в вас. Ни в коем разе не сомневайтесь в своих возможностях. И вы в буквальном смысле слова сейчас поймете, что очень многое в этой жизни зависит именно от вас. Именно от вашего выбора. И стучит в вашу жизнь. И на пороге стоит уверенность в себя, уверенность в своих силах и своих возможностях, и реализация возможностей и планов, которые не давались вам до сих пор. И на вашем пороге стоит замечательнейшее предложение, замечательнейший сюрприз. Те, кто одиноки, на вашем пороге стоит уже в буквальном смысле мужчина, который идет в вашу жизнь для того, чтобы внести в нее коррективы и изменения. Коррективы в том, что вы в себе сомневались, благодаря этому мужчине вы обретете в себе силу и уверенность. И, дорогие мои, что же еще гремит, стучит и на пороге стоит? А то, что вы самодостаточны, вы во что-то очень сильно, долго вкладывались, и вы сейчас получите по праву, по достоинству все, чего вы заслужили. А заслужили вы и материальные блага, и душевное спокойствие, и взаимопонимание. Заслужили вы свою вторую половинку, с которой вам будет легко и комфортно. Дорогие мои, вы та женщина, которая искала очень много. Мальчики, перефразируйте, пожалуйста, на себя расклад общий, потому что мне в комментариях пишут, а будут ли расклады для мужчин. Дорогие мои, на моем канале есть несколько раскладов именно для мужчин. Но в основном все расклады, они общие. Перефразируйте, мальчики, их, пожалуйста, на себя.
Вы очень долго искали решение на какие-то вопросы. Вы очень долго что-то делали, во что-то вкладывались, развивались, и теперь в конце концов вы получите тот результат, которого вы так сильно желали. Но старший аркан дьявола говорит нам о том, что это будет очень большим искушением для вас. И карта суда, да, хочу сказать так, что выбор вам по-любому придется делать. Может быть, это и было той составляющей, да, всех ваших переживаний. Потому что здесь так или иначе, смотрите, а выбор, судьба всегда, Вселенная ставит перед нами условия. Условия, они выполнимы. Дорогие мои, если вы себе задавали вопрос, что же, почему же не ладится, почему же не складывается, а вы знаете, перед вами сейчас вы будете находиться в такой ситуации, когда этот выбор не для кого-то нужно делать, а для самого себя. Оставаться в той ситуации, в том положении, в котором вы есть, сетовать на судьбу и смотреть на других, как они развиваются по жизни и что они делают, или убрать все сомнения, взять всю свою силу в кулак, а у вас ее предостаточно, и взять те варианты и те возможности, которые дает вам судьба, взять их и реализовать, потому что у вас хватит силы. Но есть одно но, когда нашептывает, да, подсознание, нашептывают окружающие, вот как свечи начали плясать, да, когда говорю, что да у тебя не справится, тебе с этим не справиться, да у тебя не получится, да это не твое. Вот с этим искушением не слушать вот эти нашепты, не слушать свои сомнения, а брать и делать. И посмотрите, троечка жезлов, когда вы возьмете и сделаете, и это в буквальном смысле слова, уже вот эти перемены грядут и гремят и стучат. А что стоит на вашем пороге? А стоит на вашем пороге правильное ваше решение. Когда вы боялись принять это решение, но вы возьмете и это сделаете. И шестерка пентаклей, когда у вас хватит сил и возможностей взять и принять это решение, которое войдет стабильно в вашу жизнь, которое изменит ее радикально. То, что касается личных взаимоотношений, вам придется справиться с этим искушением. Те, кто долгое время находится один, потому что вы уже настолько к этому привыкли и настолько уже в себе разуверились, но это не так. Это не так, потому что вы замечательные, привлекательные, у вас столько ресурсов, но вы сама в себе сомневаетесь. И, дорогие мои, что же на вашем пороге стоит? А стоит уверенность в саму себя, стоит победа над теми планами, которые вы для себя строили. Стоит еще то, что ваша жизнь меняется к лучшему, и старший аркан Колесница. И это уже не просто, да, это уже и гремит, и стучит, и на пороге стоит. Знакомство с вашим будущим мужчиной, который в буквальном смысле слова будет для вас подарком судьбы. Те, кто является в отношениях, у вас будут изменения в отношениях, они перейдут на другой уровень. И когда вы выходите, что на пороге стоит? Стоит перемена вашего состояния. Перемена, вы выходите из одиночества, вы выходите из этой болезненной ситуации, из этих сомнений, из вот таких вот, знаете, неуверенности в себе и восприятия и понимания мира совсем в другом. Вы обретаете в себе уверенность, четверочка пентаклей. И вы будете довольны тем, что вы сделали. Вы будете довольны своим выбором. А выбор вам так или иначе придется сделать. Но этот выбор в основном будет заключаться в том, чтобы сказать и выбрать для самой и для самого себя, что вы принимаете эти перемены в свою жизнь, вы идете им навстречу,
и вы предпринимаете действия, которые изменят вашу жизнь к лучшему. И еще один старший аркан, карта Солнце. Я не хочу испушать судьбу и не буду доставать больше ни одной карты. Дорогие мои, если вы сейчас, делая резюме раскладу, что гремит, стучит и на пороге стоят у вас на пороге и гремят у вас очень большие, замечательные перемены к лучшему. И если вы сумеете справиться с неуверенностью в себе, с сомнениями и со своим внутренним страхом, вы одержите победу. Вы обретете счастье, благополучие и достигнете больших высот в своей карьере, в своей профессиональной деятельности. И кто сомневался в своем счастье, обязательно обретете свою вторую половинку. Самое большое и самое трудное, что может сделать человек, это прийти к взаимопониманию своей души и разума. В этом и состоит это искушение именно для вас, здесь и сейчас. А гремят и стучат, и на пороге стоят у вас замечательнейшие перемены. Принимайте и будьте счастливы. Дорогие мои, я от всей души, от всего сердца желаю вам мирного неба, счастья, благополучия, взаимопонимания и достатка. До новых встреч! С вами была я, ваш личный таролог Валентина.